Лісенко, літер всеукраїнського руху Україна без наркотиків. Народився 14 травня, місто Первомайськ, Миколаївська область. Наразі проживає у Києві. Закінчив Кіровоградський інститут регіонального управління і економіки. Працював в центрі духовної і соціально-психологічної реабілітації місто Броварим. Улюблений письменник Лев Толстой. Одружений, має двох дітей. Доброго ранку. Ще раз ми анонсували цікаву подію, яка відбудеться у суботу, 11 жовтня, всеукраїнським благодійним фондом мир та добробут заплановано проведення автовеломотопробігу в рамках акції Україна без наркотиків. І Можна? до нас завітав да, головний організатор. Дімочка, будь ласка, за... Я не головний організатор. Ні, ні. Він не головний організатор, і слава Богу, значить, дійство пройде добре. Лідер всеукраїнського руху Україна без наркотиків Роман Моїсіенко і дует «Burn Twice». А вибачте. Будь ласка, дібвайс. Добре, да Тетяна Політаєва та Ірина Гусениця. <laughs> Доброго ранку вам. Доброго, Доброго ранку. Прихищайтеся, <laughs> будь ласка, кава Арома для вас. Ну і розповідайте, будь ласка, про захід, який буде відбуватися більш детально. Взагалі, в яких містах він відбувається і чому брали кіровоград. Uh... Наша акция направлена на то, чтобы достигать людей, которые сегодня находятся в проблеме наркомании, алкоголизма. И мы хотим сказать людям о том, что есть выход из той проблемы, в которую они попали на сегодняшний день. Акция проходит у нас в рамках того, что наша цель – достигнуть всей Украины. Наши проекты были уже представлены в городе Киеве, Житомире, Черкасы. И сегодня мы Хотим также заявить о себе в Кировограде, так как э, у нас цель обхватить всю Украину, как я уже говорил. Поэтому мы сюда приехали для того, чтобы те люди, которые сегодня находятся вот на грани смерти, то есть мы-то видим э, смертность, которая происходит там на востоке, да, но мы не видим той смертности, которая происходит в соседней квартире. И это является проблемой, потому что э, фактически те люди остаются один на один со своей проблемой. И поэтому мы приехали для того, чтобы им помочь. Что самое в Западе э, будет быть, ну... Расскажите программу захода. С самого, э, с самого утра завтра э, мы идем в исправительную трудовую колонию номер 6. Там проводим турнир по мини-футболу, э, награждение, э, потом концерт. После этого у нас э, в 3 часа дня стартует э, авто мото пробег по Кировограду с финишем в 17.00 в Дендропарке с финальным гала-концертом, где будут представлены наши чудесные исполнительницы. Burn twice. Вот. И, соответственно, мы хотим привлечь просто внимание общественности к той проблеме, которая на сегодняшний день является эпидемией в Украине. То есть об этом сейчас никто не говорит. Настоящие цифры скрывают смертности, преступности. Но мы-то знаем о том, что в Европе Украина занимает лидирующее место по распространению наркомании и, соответственно, тех заболеваний, которые отсюда выплывают. Это ВИЧ, СПИД. Туберкулез э, и сопутствующие проблемы, которые сопровождают. Это криминальные, э, криминальные всегда проблемы и те, которые связаны непосредственно с тем, что э, сам наркоман он не только начинает страдать, но и страдает все окружение его, то есть mm -hmm. это его семья. И поэтому мы направлены на то, чтобы помочь всей семье в общем. Поэтому вот наша цель не только э, спасти человека, который сегодня погибает, но и всю его семью. А ну, а вы можете сказать нам по секрету, ну, по секрету, то не получится, сказать нам все-таки статистику зависимых людей в Украине. Смотрите приблизительно э, приблизительно каждая пятая семья сталкивается с проблемой э, наркозависимости. Это реальная статистика, не ту, которую нам дает моз, а та, которая реальная. Каждая пятая около э, двух мільйонів людей употребляють наркотики. Це жахлива Реально проблема, і приємно, що є люди, які не байдужать до цього. Скажіть, будь ласка, що якщо ми повернемося до саме цих активних заходів, я так розумію, ви приїхали і будете працювати не тільки своїми силами, а й долучаєте когось з наших, там я кажу, і за артистів. І є у нас організація, яка займається. Для да. Велосипедисти, там активісти такі. Ви співпрацюєте з кимось? Да, от е, в нашій афіші е, ми уже е, це одна, вот е, вторая. Тобто угу. е, ми а анонсирує... міні-максі. Да, мы э, анонсируем, что мы сотрудничаем непосредственно э, с танцевальными коллективами, мы сотрудничаем э, с э, исполнителями, мы сотрудничаем э, с центрами, которые направлены на здоровье, мото, вело. То есть на самом-то деле сами по себе мы не в силах провести такую акцию, потому что она делается на добровольных началах, и для того, чтобы ее провести, нужно серьезные затратные средства. Поэтому мы подключаем всех людей, которые остаются неравнодушными все-таки к той проблеме, которая сегодня является самой актуальной. На сегодняшний день э, вот э, просто э, мы слышим, да, что там война на Востоке это все время на слуху, но тем не менее актуальность наркозависимости она никуда не делась даже после того, как началась война на Востоке и до того, как ее не было. Эта проблема была и остается, и поэтому мы хотим совместными усилиями начать ее решать. А в Тирограде вы впервые или уже были в нашем прекрасном городе? Не, мы были в том году, вот как раз мы не захватили весь город, мы были в исправительной колонии, и на колонии поселения мы тоже делали такие вот как бы заходы такие. Вот, ну, вот если непосредственно брать Динцерты. нас, вот, как дуэт, то у нас есть просто цель. Вот мы не просто существуем как творческая единица, как таковая ради самореализации. У нас есть просто истории жизненные, у нас есть просто тот путь, который мы прошли непосредственно, мы не понаслышке знаем, что такое наркотики, у нас были проблемы с ними, и мы об этом заявляем не стесняясь и не спекулируя этим. В зачекайте, у вас да, то есть для нас Украина без наркотиков, мы с собой показываем, что реально жизнь без наркотиков в Украине в каждой семье лично у нас ну, были знаете проблемы. Вот да. Посоветское пространство, вот мы привыкли немножко так лицемерить, да, вот как бы изображать что-то, вот, да, вот мне мне нравится вот как бы европейцы, даже не так европейцы, как вот американцы, вот они свободно говорят о проблемах своих там звезда ты не звезда вот они говорят об этом потому что это нормально вот то что сказал роман что вот вы смотрели немножко удивление видела в ваших глазах что вот каждая пятая они семья, немножко, семья я вам хочется... сталкивается немножко. а знаете почему вы удивляетесь потому что большинство вашего окружения они изображают э, ну, все как быть, ну абсолютно нормальных все людей мы просто знаем сами как это я длительное время изображала из себя нормального человека я училась в учебном заведении высшем у меня родители приличные и конечно же мне нужно было играть роль ну нормально девочки, хотя у меня были глубокие проблемы с наркотиками, пока они не начали уже вылазить наружу. И когда это стало уже очевидно и заметно, пришлось как-то решать эту проблему. Я так розумію, ви просто, не просто номер концерту, ви як ну, от, реальний Живое приклад і показуєте. Ви, ви даєте взагалі якісь поради людям, які реально залежні? Конечно. Що в першу чергу треба робити? Давайте, давайте скажемо, якщо можна зараз хоча б тезово, що в першу чергу варто зробити? Ну давайте так, от, якщо говорити значально, що потрібно зробити, ну насправді потрібно признати, що є проблема, да? от, це всі розуміють. Mm -hmm. Тому що якщо я говорю, що у мене немає проблеми, а вона как бы, для більшості очевидна, а для мене немає, то тут взагалі не о чому говорити. начально нужно ее признать, ну, лично для себя самой. Вот, если говорить о нашем опыте непосредственно, то мы, в общем-то, люди, которые свободно исповедуют определенное мировоззрение, да, вот. Ну, мы верим, ну, пускай это кажется кому-то наивным, но мы верим, что Бог, он может освободить человека от этой проблемы. Потому что на самом деле, поверьте, у меня папа врач. Я сама хотела быть врачом, и я пыталась всегда подумать о том, как можно медикаментозно решить эту проблему. Скажу вам честно, на своем опыте, она не решается. Да. Я лечилась, платила деньги за это. Я выходила и снова возвращалась. Не хватит эфира для того, чтобы э, вот так вот, знаете, доступно донести, что произошло внутри меня, и я стала другим человеком Но я вам скажу коротко, вот от себя, а потом Таня, если, ну, э, захочет, ну, меня просто коснулся Бог Вот, ну, считайте меня немножко странной, там еще какой-то, но я вам говорю честно Меня коснулся Бог, и я просто поняла, что я на самом деле свободна внутри Это сложно объяснить в двух словах, тем более в 15 минут эфира вот. Но это правда, это то, что на самом деле со мной произошло Я осталась адекватным человеком, поверьте Я осталась нормальным человеком Я социально востребована Я не улетела куда-то в астрал там, И где-то там в Тибете живу, там в горах Я абсолютно, я юрист, как бы там, И все такое, то есть в плане социального Все хорошо, но что-то внутри меня изменилось И вот, если коротко с моей стороны Я утверждаю и настаиваю Просто должна произойти вот Встреча, ну, наверное, человека с Богом Со своим Творцом притримает очень, я так... Да, извиняю. конечно. А, ну, а... На самом деле, я хочу ну, просто да, добавить, да. если вы хотите получить более детальную консультацию, то как раз во время автопробега, мото, вело будут наши консультанты, которые завтра уже с утра прибудут в Кировоград, с Киева, которые будут оказывать социальную, психологическую поддержку, если надо, там, юридические консультации. То есть, едет огромная группа людей, которые заинтересованы в том, чтобы в Кировограде началось пробуждение от наркотического сна, потому что я знаю, что э, фактически на сегодняшний день вот э, проблема она лежит на поверхности и ее нужно начинать решать и поэтому мы подключились, объединили наши усилия для того, чтобы выйти на улицы Кировограда и сказать людям о том, что даже вот на примере свидетельств, которых вы сегодня слышите, да, там Татьяна, Ирина, что выход остается для каждого зависимого человека. Давайте еще раз напомним. Фестиваль, где будет проходить фестиваль и, и, и во сколько? Стартует. Во сколько он стартует? Стартует, да, возле э, 15.00 э, Лесопарково, э, возле заправки Ока. Э, и финиш автопробега – это Дендропарк. И там будет финальный галоконцерт на центральной сцене, которая уже установлена. Ну, спасибо вам большое за информацию. Спасибо за то, что вы делаете такие благие дела. Это очень хорошо. И, и надеюсь, что шокувало и приемно да, шокувало, да, да, знаете? Да. Потому, что... Я немножко под поэтому… Вот. Спасибо вам большое, да. Рукаемся далее эфиром.